Звідки да? З Селі доуголь. З до Вселідово уголь. А що ви тут робите? Що Дан ви тут робите? Приїхали... Ну, – на знаем битв... свої права. Які права? Про права шахтера. То, що у нас угля, там куча лежить угля. Так. – Ніхто не приїжджає, нічого не забирає. Угля море у нас. А хто вас організував? Вы приїхали... – Профсоюз. Профсоюз организувал? Да. Конечно. А кем ви приїхали сюди? Автобусом. Автобусом? Да, А так не хочете воювати там в За кого? За кого воюваться? За Україну. Скажи, за, за кого? За Украину! А против кого? кого? Агрессора Путина. Против какого агресора? Вы а что не знаете? Мы оттуда. Вы же не знаете. Я не знаю. Такого ничего нема. Немает такого? Нема ничего. Я оттуда. Да? Я там все это видел. Я вчера уезжал, они стреляли все. Все стреляют. Все стреляют, и стреляют. Вы сейчас в рядом устанет, чем не сдалось? Вам сдалось. Виталий з Донбаса. Воді. Ми на камеру сидимо. Ви приїхали з Донбаса? Касками послухати? Вам на Донбасі немає чим зайнятися? Ми работаємо в шахті. Ми проходчики. Проходчики? Да. А ви хочете спробувати постукати в Донецьку шахтам касками? Какими касками? А потім так? Як при чому? Ви сюди приїхали? каждый по бомбят вот так вот, а я лезу в шахты и работаю. У нас угля тонны лежат там. Что вы хотите? Чтобы не в ЮАР ехали там купляли, а брали наш уголь. Наш украинский, да. как, как мы положим. У нас угля в нашей Украине завалено, а вы едете и там берете его. Купляете за такие бабки, что... Яка шахта у вас? У нас Новогродовская. Яка? Новогродовская. Новогрод? Это где? Да, да. да. А кому она принадлежит? Государству. Вот Государству? А, а какой там уголь добывает? Энергетический. Марка Уля. Марка. Энергетический. Он идет. Мы Марка Уля. Можете Он сказать Марку? Не нет, не я, я знаю, что я Вы не знаете? Я То есть я вы его работаете? Я его добываю. Вы добываете, не знаете, какой вы уголь добываете? Да, да, да. А Чёрный. как это? Черный. Черный? Черный. Ну что вы? А, Не, не. سكلبص <laughs disappointment> А вы тоже шахтер? Да. Шахтер? А сколько вам лет? Девятнадцать.